он, конечно же, имеет определенную поддержку внутри страны. И э, я думаю, что... Э, я не знаю как бы принято сейчас считать, что он потерял связь с реальностью, это мы не знаем. Да? Давайте оставим это как бы, опять же, литературе, что ли. Да? А вот по существу, мне кажется, что он как бы действует более продуманно, чем кажется. Конечно же, это игра. И в данном случае это игра в банк Но даже в банк бывают, так сказать, самые отчаянные игры можно выиграть, по крайней мере, на каком-то участке историческом. Я думаю, что ему сейчас важнее поддержка внутри страны. Очень печально, что она есть в таких, в таких масштабах. Поддержка тому, что является совершенно очевидно агрессией, но по всем международным, так сказать, законам. Но Понимаете, э, можно говорить о том, что он таким образом откликает внимание от экономических проблем, но, но интересно все-таки вот заметить другое, что не все, не все на Западе, я тоже опять же с удивлением замечаю, что не все на Западе, э, скажем так, интеллигенция и, и СМИ э, однозначно э, дают Путину оценку. Понятно, что я только что сказал, что в ООН и, и, и политически оценка для нас самая негативная. Да? Но вы удивитесь, если, можете, вы не знаете, что я вот вчера читал в Daily Mail о каких-то легитимных интересах России, которые Запад лицемерно, лицемерно что ли, в которых Запад сомневается, несмотря на свою собственную агрессию в Ираке, и так далее. То есть есть определенные круги, которые как бы на Западе, да, это, это не русские пропагандисты даже говорят, которые вот такие, так сказать, ну я не знаю как это назвать, мазохистические, что ли, или как-то из каких-то своих, э своих каких-то внутриполитических западных интересов э, встают вот на такую, э, скажем так, э, ну, с моей точки зрения, вот сегодня не совсем честную позицию. Поэтому э, тут очень много э, всяких э, аспектов, и, э, э, так сказать, надо учитывать, что э, вот э, э, формально, э, особенно в глазах российского, российского избирателя, российского путинского электората. Аргументы, что, мол, так сказать, это революция и как бы формальный, нелегитимный, нелегитимный переход власти сказать, вот, от одних к другим, он как бы действует, понимаете? Вот. И аргументы против этого нужно искать, мне кажется, в в моральном каком-то, понимаете, в аспекте. Потому что в любом таком споре всегда найдется кто-то, и повторяю, даже на Западе всегда найдется кто-то, кто будет слаться на Ирак, там, на бомбардировку Сербии, которая тоже была без мандата ООН. Понимаете, тут, тут сказать, не не, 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 только, не, не, только формальный юридический момент должен присутствовать. Должен присутствовать аргумент, а я, а я